Предприниматели должны понимать, не только предприниматели, все граждане должны понимать. И помните, пятой статье Конституции. Единым жировом влады есть народ. Никто не позволит кататься у нас вот здесь. Хватит. Это было прошлый год. Терпели 23 года. Когда на нас вот сюда сели, свесили ноги и катаются. Хватит. Необходимо бороться. По каждому. Случай. На сегодняшний момент э, пришли к предпринимателю, незаконно пытались отключить электроэнергию. Эти атаки мы отбили. То есть и в принципе, вот э, решили вопрос, и можно было бы как бы, ну то есть человеку помочь в индивидуальном случае. И достаточно. Моя хата дальше с Но необходимо показать всем остальным, что хватит вот этот терпеть этот беспредел. Хватит терпеть, пока с нас плюс вот Им просто надо, их надо приземлять. Вот эти товарищи за наш жируют, не хотят ничего делать. Вы видели эти хари? Вот такие. У него щеки со спины видны. То есть их надо немножко заставить под похудеть. Если они поставлены здесь работать, значит он должен работать. Надоело этот беспредел а, Луганской банке. То есть есть фирмы прокладки, люди ставят палки в колеса предпринимателям, потом стыкуют тебя с определенным человеком, у которого есть фирма. И он тебе за определенную цифру решает все твои вопросы, которые ты в течение месяца, отбивая пороги всяких учреждений, не можешь получить эти документы. Хватит есть необходимо сплотить за единым кулаком, дать им по зубам. Дать по зубам так, чтобы следующий предыдущий, который придет, сядет здесь на его табурет, был гораздо скромнее. И понимал, что будет а, заниматься ерундой, получит точно так же и, может быть, еще и сильнее. Ну вот как-то так.